Oh, oh, yeah, Ми з тобою, друже, милістю Божою пережили великий піст і вступили в особливий час страсну Седмицю, яка встановлена православною церквою в пам'ять страждань і хресної смерті Ісуса Христа. Страсна Седмиця являється дуже важливим часом для православного християнина, для того чоловіка, який любить Господа, страсна сідмиця. от слова называется слово страсти, потому что в эти дни воспоминаются очень важные моменты из жизни самого Спасителя. Есть святой Страстной понедельник, который называется Великий понедельник, Великий вторник, Великая среда и так далее до конца недели, который Страстная смится, как заканчивается светлым Христовым воскресением. Если рассматривать подробно эти все дни, то мы знаем, что Великая среда она знаменуется тем, что в этот день воспоминается предательство Христа апостолом Иудой, когда после Тайной вечери Христос причастил всех апостолов, и в тот момент э, дьявол вошел в сердце Иуды, и он э, решил его предать. Великая Среда знаменуется этим событием. Великий Четверг — это само воспоминание Тайной вечери, почему установлен в этот день э, служение божественной литургии и как в народе еще говорили что это чистый четверг но на самом деле это великий четверг потому что мы вспоминаем именно совершение тайной вечери где каждый имеет возможность на страсах седмицы причаститься к святых христовых тайн и уже подготовиться к встрече славного христового воскресения и естественно что если мы Любим Господа, то мы будем страдать вместе с Господом. Если Христос претерпел страдания, то есть страсти, так и мы должны, чтобы воскреснуть, пережить страдания, вместе со Христом взойти на Голгофу, вместе с Христом пострадать, вместе с Христом принять какие-то унижения, побои и чтобы потом вместе со Христом воскреснуть. То есть не может, невозможно воскреснуть без страданий, которые предваряют это воскресение. Поэтому страстная седмица она очень важна для каждого христианина. Это не великий пост, это уже отдельное время, которое обозначено до, до Пасхи. Но также в эти дни церковь установила пост в пост в определенные дни и в определенной пище. То есть если в понедельник, вторник, и мы можем соблюдать какое-то сухоедение. Допустим, в четверг, из-за того, что служится полная божественная литургия, воспоминания Тайны Вечери, там разрешается елей. Но для каждого пост свой, потому что мы должны поститься, чтобы иметь силы для, в первую очередь, для прославления Господа, для духовного и телесного труда, и каждый по-своему уже постится. Ну и Страстная Седмица заканчивается славным Христом Воскресением после того, как мы выносим плащаницу в Великую Пятницу, мы плачем вместе с Божьей Матерью над телом Спасителя, мы прославляем Его милосердие, что ради нас Он взошел на крест, ради нас Он принял страдания. В Великую Пятницу мы вместе с Никодимом снимаем тело Христова, полагаем его в гроб и вместе с Божьей Матерью оплакиваем. Для того, чтобы уже в воскресенье вместе со Христом воскреснуть. Так уже повелось уже те, Скорбота и радость идут поруч. але на Божьем шляху все особенное. И если это то и скорбота может стать радостью. Как и во все дни Страстной Седмицы, так и особенно в Пятницу, Великую Пятницу, когда мы вспоминаем распятие самого Господа, конечно же, мы должны этот день провести особенно. Обязательно быть на службе, где на вечерней службе, где совершается вынос плащаницы. В этот день стараться меньше вступать какие в какие-то споры, меньше даже и общаться на суетные темы. То есть больше усердствовать в молитве для того, чтобы осознать и прочувствовать этот день. Потому что человек, который осознает крестную жертву, осознает вот это милосердие Божье, через которое Христос принимает смерть на кресте ради нашего спасения и он, конечно же, этот человек не будет веселиться в этот день. Этот человек будет, наоборот, в этот день скорбеть вместе с Господом. Но не так скорбеть, как мы скорбим, допустим, потеряв какого-то близкого человека. То есть мирской такой скорби. А скорбеть, потому что действительно невинный человек, невинный Бога человек принял на себя наши грехи. Тож небезгрешний постраждал за грешників. От такою скорбею ми будемо скорбети для того, щоб е ще більше прочутвувати цей день, щоб уже через эту скорб досягнути радості великого славного Христового воскресіння. Закінчується страсна седмиця, і вже ми усі знаходимося в очікуванні великої радісті і великої пасхальної служби. Богослужение на Святую Пасху совершается всегда ночью, потому что как бы мы живем началом суток. Вот в 12 часов мы, все духовенство выходит из алтаря с пением стихиры «Воскресенье Твое, Христе спаси наш, ангелы поют на небесех, и нас на земле сподоби с чистым сердцем Тебя славить». Вот с этими словами в 12 часов ночи как бы наступает новый день, воскресенье, и совершается крестный ход, совершается э, перезвон колоколов, возвещающий радостную весть о воскресении Христовом. С пением, с ликованием мы обходим э, три раза святой храм, чтобы опять зайти в храм, уже э, прославляя словами «Христос воскресе из мертвых, смертью и смерть поправ, Иисус, чем во гробе живого даровал», продолжить службу, в которой будем опять же всю ночь радоваться и прославлять Его славное Христово воскресение. Великие пасхальные урочистости не заканчиваются одним днем, а ще еще тиждень. Вся неделя, которая называется Светлой неделей, она можно его назвать как бы одним днем. Пасха это не только воскресенье, это вся неделя, потому что все богослужение, которое совершается в церкви, это как один день. То есть все, никаких изменений, все, все те же песнопения, все то же ликование, отменяется пост в среду и пятницу, то есть вся Светлая Седмица – это один день воскресения Христова. Поэтому в эти дни мы радуемся, в эти дни мы стараемся меньше суетиться, может даже по возможности где-то не работать, где-то может даже взять отпуск для того, чтобы побывать на службах, побывать в гостях. чтобы порадуватися вместе з пасхальною радостью со своїми родними і близькими і не только з живими, так і з мертвими. Вся эта неделя – це один день воскресення Христова. Дай, Боже, друже, нам з Тобою зустріти світле Христове Воскресіння і з радістю привітати один одного вічним вітанням Христос Воскресі! Воістину Воскресі!